Всем привет, ребята, с вами я, Фанкин, и сегодня я сделаю разбор на страшную историю Майнкрафта на все части и на второй сезон, так будем считать. Ну а перед тем, как мы начнем, я советую подписаться на мой канал и поставить лайк, и я вам желаю приятного просмотра. Ну что ж, погнали! Это было ненормально, после чего тогда случилось. Он нашел звук в корневой папке игры. Файл называется 1725 ОГГ. Слушайте его. Сказал, да, это был тот звук. Он начал расследование с получения спектрограммы файла и получил нечто, что напугало аж меня до смерти. Спектрограмма показал его ID-адрес, почтовый индекс, его имя и случайное число 1725. Он спросил своих друзей, есть ли у них такой же файл, но нет, у них не было. Он передал им расположение файла на его компьютере, хотя они нашли его, и это был не тот же файл, что и у мальчика. На этот раз это была колыбельная, которую поют сонному младенцу. Они посмотрели спектрограмму, но ничего не нашли, кроме слова «сон». Не страшно, но интересно. Он попытался найти их версию файла у себя, но безрезультатно. Страшная история Майнкрафта. Часть 2. Через несколько дней Саманта уехала с родителями навещать родственников, а Стюарт вчера сломал лодыжку. Мне бы хотелось вкопнуть поглубже. Она создала мир с сидом 1725. Затем ее позвонили с номером 1725 144 12. Она ответила на звонок. Звонившийся говорил с надрывом: «Ты ошибся, Жеку». Затем звонок сбросили. Она попыталась перезвонить, но такого номера не существует. Что касается мира, то он загрузился. Черная фигура с зелеными глазами уставилась на нее. Затем она выбежала за пределы прогрузки чанков. Но ее внезапно убили. Сообщение о смерти гласило: «Джекоб Теку был убит 12». Она открыла таб, но игрока под ником 12 там не было. Игра крашнулась. На рабочем столе появилась папка под названием «А это точно папка». Но больше всего я сам разобрался в материале. Это был программист, который хотел взломать аккаунт и его забанить. Как можно вскоре это не произошло, потому что его больше нет. Страшная история Майнкрафта. Часть 3. В Майнкрафте есть папки по типу моды, карты и сами лаунчеры. А что если я вам расскажу, что есть 3 типа страшных звуков, которые разраб сделал это тайно? Помните того самого Херобрина? Так вот, в игре, сталкивающейся с Херобрином, есть 3 типа страшных звуков. Первый тип. Второй тип. Третий тип. Да, в этом звуке становится жутковатнее и страшнее. Появляется звук, а это самый важный страшный звук в Майнкрафте. Тогда разрабы задумались добавить интерьер страшными звуками. И это один тип пещеры, а добавленным Херобрином все типы. И тогда это было страшно, но они были убраны по неизвестной причине. Страшная история Майнкрафта. Часть 4. Решил он сыграть в Майнкрафт, но у него не было денег. И поэтому решил найти пиратскую версию в интернете. Он находил множество различных клиентов, но они были старой версии. Да, в мультиплеер особо не разгуляешь. Но тут он нашел сайт с полностью белым оформлением. Там постоянно выскакивал ошибка 666. Так вот, в этом клиенте было и автообновление. Игра продолжала обновиться, и он нажал ОК. Запустив игру, был только черный экран, хотя были слышны какие-то щелчки и шумы. Звуки похожи на треск старой пластинки или фильма. Уснуть он никак не мог, когда компьютер включился. Высветилось странное системное окно, в котором была следующая надпись. Do you want to continue playing Minecraft? И варианты «да». Он выбрал «нет», но окно не закрывалось. Тогда он попробовал его переместить, тоже неудачно, и выкинуло из сервера.
Я разобрался, оказывается, это был сервер со взломом, и игра создавала звуки с помощью этой команды. Страшная история Майнкрафта, часть 5. В тот день несколько ее друзей Саманта и Стюарт играли в Майнкрафт по локальной сети. Они занимались добычей в пещерах, когда нашли красную руду, думая, что это редстоун. Они добыли ее, вместо красной пыли они получили красные рискни алмаза под названием 12. Да, это было снова оно. Они подумали, что это глюк, поэтому перезагрузили Майнкрафт. Как ни странно, все было по-прежнему. Подумав, что самих экземпляров просто забаговалось. Они сделали меч, это сработало, но он назывался... Они ударили Саманту мечом, когда она предложила себя испытать. Они сделали это. И что произошло, было просто ужасно. Игра крашнулась, ее компьютер издал громкий, визгливый, статический шум в ее ушах. В лаунчер Майнкрафт появилось сообщение. Она сказала: Черт возьми, только что произошло. Страшная история Майнкрафта, часть 6. Релиз 1.1 официальная версия от Mojang, выпущенная 12 января 2012 года. По шведскому времени в ней ничего такого нет. Ну а первой ревизии данного релиза, которая вышла 12 января 2012 года. По шведскому времени нашли Нула в данной версии злой и пытается любыми способами уничтожить игрока, чтобы тот не играл в его мире. Ну, поначалу предупреждает игрока, ставя таблички с надписями «То бишь». Если вдруг в мире наступит ночь, то она станет вечной. Пока игрок не поспит, иногда из игроков выпадают все вещи. А также, если поиграть в данную версию 95 минут, то случится нечто страшное. Небо начнет мигать, как и сердечко в жизни игрока. Начнется ужасный звук крича, и голову игрока будет жестко трясти, а перед игроком появится сам Нул. Кстати, также можно встретить до глича, он с маленьким шансом может заспавниться 16 или 32 блоков от игрока, но уже через 5 секунд пропадет. Часто Нул появляется в лесах, где он прячется за деревьями, чтобы игрок его не заметил. Рассказ на этом закончился. Теперь я бы хотел пояснить некоторые моменты относительно всего произошедшего. Точно неизвестно, с чем именно столкнулась моя подруга, потому что, проверив ее компьютер антивирусом, ничего вредоносного на дело не было. Я несколько раз проверил папку с мирами, но того мира из рассказа не было. Я принялся искать информацию в интернете, поэтому по поводу я нашел информацию о каких-то хакерах и об некой уязвимости, которая появилась в декабре 2021 года. На этом все. Кому понравился видеоролик, обязательно поставьте лайк или подпишитесь на канал. А с вами был я, Фанкин. Всем удачи и всем пока.